Самое главное, золотое правило — никогда не оставлять работающий камин без присмотра. Огонь требует постоянного контроля. Всегда. Это да. И еще один крайне важный элемент безопасности, о котором нельзя забывать — это детекторы. Детекторы дыма — это понятно, да, но упоминаются и другие. Да, обязательно детекторы угарного газа. Почему именно он? Если есть проблемы с тягой или топливо сгорает не полностью. И детектор — это, по сути, единственная надежная защита от отравления им. То есть без него можно и не заметить. Совершенно верно.